Если у вас кашель, сыпь на коже, повышенный аппетит, тяга к сладкому, то срочно сделайте это. Кстати, это далеко не все признаки, которые указывают на присутствие в организме паразитов. 80% людей годами таскают их с собой и ходят от одного специалиста к другому в надежде повысить уровень здоровья. Но пока вы не очистите свой организм от паразитов, вы не избавитесь от своих болезней. И проще всего это сделать натуральными противопаразитарными травами, которые создают невыносимые условия для их существования. А вот какие именно травы должны быть, ты найдешь в описании.